Слушай, снова нужна твоя помощь. Я тут пытаюсь перевести. Каждый сверчок знает свой шесток. Каждый, понятное дело, every. Сверчок наверняка cricket. Получается every cricket. Знать это know. Every cricket should know. Вот. И шесток, наверное, pole, да? Это что у вас в России за сверчки такие раскрепощенно-развратные? Почему развратный? Ты что, дурак? Шесток — это такая часть печки, куда ставили горшок с готовой едой. Ну, типа, вынимали еду и ставили на шесток. И поскольку там было тепло и какие-нибудь крошки были, там частенько обитали сверчки. Окей. Ну, как перевести такой шесток, я понятия не имею. Но если мы хотим сказать человеку, что это не твое дело и, типа, не лезь не в свои дела, мы скажем mind your own business или it's none of your business. Но это будет довольно